Это не жиза Я какая-то. на подскоке песик. О, это ты видел этот видос? Не-не-не. Ну и там, как слышь, подлетел, как Карлсон. Смотри. Пошли им вопрос. Чё? Прикинь. Охуеть. А как, вот, ну, Что это? вопрос, Взяла как? провод. Как он, блядь, оказался? Ну, типа, вот я просто не могу представить, как я вдруг с пылесосом в лифте оказался, блядь. Нет, ну мало При ли. каких обстоятельствах я мог Нет, оказаться с да, пылесосом в Не, лифте? ну на Это ж ремонт промышленный, повез. это ж промышленный пылесос, да, его может Да. просто там в гараже что-то